Украина, Украина, Бога светлого страна, Украина, ты забыла, что нести ты в мир должна? Украина, кто твой ангел? Украина, где твой свет? Украина, что ты значишь и кому дала обет? Сколько лет ты тайну эту в древних знаках берегла? И откуда жизнь планеты в родовых ключах текла? Украина, ты Украия, Украина, ты исток. Что же сказано в писаниях? Есть начало, есть итог. Украина, Бог твой символ, Украина, мать земля. Украина, ты обитель солнце ангелов меча. Каждый третий здесь скрыт светоч, каждый третий Бога сын, каждый третий предназначен, в каждом третьем Бог един. Сохранив свою триаду, обозначив три луча, ты в единстве проявляешь три божественных меча. Первый меч есть сила Бога, меч второй — его любовь. Третий меч — то мудрость Бога, троепламенная кровь. Украина — дочь Украя, Украина — центр земли. Украина — мать родная, Украина — в свет войди. Где твой край и что за краем? Разгадать себя сумей. Почему несешь послание в букве каждой для людей? Кто из рая, кто Урая, кто изгнанник, кто ходок? И кого ты приглашаешь и впускаешь на порог? Почему стоим у края, рай не можем обрести? Ты ответь, земля родная, и сознание просвети. Украина, семя света, Украина, совесть снов, Украина, жизнь планеты, путеводная любовь. Ты, земля под знаком солнца, солнце-град твой город Ки, три луча его в трезубце льются светом вдоль реки. Древние киевские звезды, три божественных холма, Украина, фокус звездный, что исходит от тебя? Кто ступал на земли эти? Кто твой светоч озарил? Кто твой витязь, мать Украя? И откуда сын един? Солнце огненные дети в мир входили от тебя. Киевград спускал на землю жизнь в поконе всем неся. Жизнь от солнца, жить по солнцу. Жизнь от Бога, ярый свет. Все посланники яр солнца здесь давали свой обет. И небесными глазами в цвете неба мир любя озаряли, осеняли волю неба для тебя. Украина, сила солнца, Украина, луч любви, Украина, пламя жизни, в цвете Бога смысл найди. Кто твой цвет посмел лукавить, кто нарушил жизни суть? Тот, кто правду искривляет, Бога хочет обмануть. Но подсказка есть у солнца, есть подсказка у звезды. Тот, кто старше, светит ярче, тот, кто младше, свет зари. Богоизбранные дети здесь хранили свет любви и в века передавая пламя жизни сберегли. Лишь тебе, моя родная, был дарован данный знак, символ Бога на планете, символ власти на руках. Синеогненное пламя, знак великого огня, пламя жизни, пламя воли, все зависит от тебя. Воскрешай свой свет, родная, пламя жизни поднимай, сине-желтыми огнями мир планете озаряй. Ты божественно прекрасна, ты свободна, ты мудра, ты в луче зари так ясна, ты великая страна. Пусть зажгутся Бога свечи, пусть познает каждый сын, Украина есть предтеча, и за раем Бог един. Флаг великой Украины развернем мы в полный рост, и божественное пламя нам проложит в небо мост. Пусть исполнятся знамения, пусть и солнце, и звезда проведут свои свечения, пламя жизни всем неся. Украина, древний Киев, Украина,
Бога свет. Правый берег, берег синий. Левый берег, солнца цвет. Дети матери Славуни, мы вступили в Божий срок. Распознав свои свечения, род нас впустит на порог. Берега разъединяют, но сливает нас река. Украина, лодка света, что ведома Богом Ра. Тот, кто истину познает, тот, кто светоч воскресит, знаки древних разгадает, и дождь Бог его простит. Украина, искра света, наш вселенский Михаил, Украину в день рассвета волей неба наградил. Нам ясна твоя задача, Божий ангел высших сфер, и любовь объединила два крыла для добрых дел. Взмахом общим мир покинем, что враждою был объят, обретая в небе синем солнце град для Божьих чад. Русы, галлы и агузы, готы, турки-казаки, всех нас Бог объединяет, все мы дети от звезды. Украина, сердце света, Святослав твой царь земли, светоносная планета, знание это обрети.